Привет, ребята! Сегодня мы с вами нарисуем клоуна, который жонглирует. Первым делом посередине листа рисуем круглую голову нашему клоуну. Теперь добавим ушки. Нарисуем колпачок. И добавим волосы. Нарисуем нашему клоуну глазки, бровки, носик, щечки и добавим рот. Теперь нарисуем нашему клоуну шею и наметим воротник. Нарисуем костюм . Рисуем кофточку . Теперь разделим пополам и добавим пуговки . Нарисуем ручки . Ручки наш клоун поднял вверх, так как он жонглирует. Добавим ладошки. Теперь прорисуем пальчики. Нарисуем большой пальчик. И добавим остальные. Нарисуем штанишки нашему клоуну. Добавим пояс. Нарисуем помпон на колпачке и добавим шарики, которыми жонглирует наш клоун. Нарисуем ножки . Рисуем носочки и добавляем полосочки. Теперь нарисуем ботинки. Ботинки будут огромные. Откладываем карандашик или фломастер и берем среднюю кисточку. Выкладываем на палитру белый цвет. Сейчас я смешаю цвет для личика. Промываю кисточку. Добавляю в белый немного охры. Это светло-коричневый цвет. Хорошенько перемешиваю. Добавлю еще немного охры. Этим цветом я закрашиваю полностью личико, а также ушки. Также этим цветом делаю ладошки, пока все пальчики закрашиваю. Набираю побольше охры и рисую шейку. Шейку можно сделать также тоненькой кисточкой. Промываю кисть. Выкладываю на палитру желтый цвет. Промываю кисточку. Добавляю немного красного.
перемешиваю и получаю оранжевый цвет. Этим цветом я нарисую волосы клоуну. Волосы будут пышные, кудряшки. Также этим цветом я сделаю парочку шариков. Промываю кисточку. Выкладываю на палитру красный цвет. Рисую один из рукавов. Вы можете сделать костюмчик клоуну того цвета, который нравится вам. И закрашиваю одну часть кофточки. Также этим цветом я закрашу носки у ботинок. Промываю кисточку. Выкладываю желтый цвет. Побольше. Мою кисточку. Добавляю яркий зеленый. Хорошенечко размешиваю. Получаем яркий салатовый цвет. Этим цветом рисуем второй рукавчик с другой стороны. Получше перемешаем. И противоположную часть костюмчика. Промываю кисточку. И беру кисть потоньше. Набираю этот же цвет. Рисую шарик. Не делайте два одинаковых по цвету шарика рядышком. Лучше сделать через один. Также этим цветом я сделаю колпачок. Промываю кисточку. Выкладываю на палитру белый цвет. Делаю подошву у ботинок. Закрашиваю носочки. Делаю манжеты на рукавах.
подвожу нижний край костюмчика. Промываю кисточку. Беру кисть потолще. Снова набираю белый цвет. И делаю воротничок. Поставлю также белым цветом помпончик у колпачка. Промываю кисточку. Набираю темный бордовый цвет, выкладываю на палитру. Этим цветом я нарисую штанишки. Набираю еще красочку. Промываю кисть. Набираю яркий зеленый. И закрашиваю еще один шарик. Мою кисточку. Откладываю и беру тонкую кисть. Набираю белый цвет. Ставлю глазки клоуну. Глазки ставьте побольше, чтобы поместились зрачки. Промываю кисточку. Набираю красный цвет и ставлю носик. Мою кисточку. Берем желтый цвет побольше. Выкладываем на палитру. И ставим пуговички на кофточке. Также желтым цветом я поставлю точечки на колпачке. Мою кисточку. Снова беру белый цвет. У меня было много воды на кисточке, поэтому немного растеклось. Я подожду, пока высохнет. Промываю кисть. Снова выкладываю белый и добавляю немножечко синего. У меня получается светло-голубой цвет. Этим цветом выделяю краешек воротничка. Добавлю еще немножко синего. И делаю полосочки на воротничке. Выделяю краешек на манжетах. Мою кисточку. Набираю красный цвет, ставлю полосочки на носочках. Промываю кисть.
набираю черный, дорисовываю ботиночки. Мою кисточку. Выкладываю на палитру темный коричневый цвет. Этим цветом мы нарисуем полосочки на штанишко. Вы можете выбрать любой цвет, который вам нравится. Промываю кисточку. Набираю белый цвет, добавляю блики на ботинках. Также добавляю блики на шариках. Лучик света попал у нас где-то на шарик и отразился. И получился блик. Промываем кисточку. Выкладываем белый цвет и добавляем немножко красного. Хорошенечко перемешиваем. Розовым цветом делаем щечки. Промываю кисть. Набираю охру, выделяю пальчики на ручках, мою кисточку. На самый кончик набираю немножко черного и ставлю зрачки в глазках. Мою кисточку, беру белый, выделяю краешек колпачка. Белым цветом делаем грим вокруг ротика. Промываю. Набираем черный цвет на кончик кисточки и ставим бровки. Промываю кисточку. Дайте белой красочке возле рта высохнуть. Набираем красный цвет и рисуем ротик, но только когда уже белая краска высохла. Промываем кисточку. Вот такой веселый клоун у нас получился.